Добрый день, друзья! Вот такую красоту сегодня будем делать. Будем наслаждаться осенью, ее теплыми вечерами, попивая чаек или кофеек на веранде с любимым человеком. Прекрасного вам вечера! Так, ребята, все шаблоны у нас находятся в телеграм-канале. Внизу под видео есть еще 3 точки. Нажимаете, переходите в телеграм-канал по прямой ссылке. В телеграм-канале нажимаете на картинку. Картинка раскрывается. Внизу стрелочка вниз. Нажимаете на нее. И по умолчанию файл сохраняется в папку загрузки, папка Telegram. Не забывайте подписываться на наш YouTube канал, Telegram канал, чтобы не пропускать новые видео. Я вас за это благодарю. Также ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Отправляйте друзьям, это продвигает видео, и я вас за это благодарю. Хочу поблагодарить мамульку и Ксюшку-подружку за их щедрые донаты. Пусть вам воздастся во 100 крат ваша щедрость и доброта. Здоровья вам и вашим близким. И мирного неба над головой. Ребята, если хотите присоединиться, все ссылки в описании под видео и в названии видео. Я вас за это благодарю, за то, что вы помогаете в такое непростое время. Пусть вам воздастся во 100 крат ваша щедрость и доброта. Здоровья вам и вашим близким. И мирного неба над головой. Распечатывайте. Желательно на плотной бумаге, если нет плотной, на обычной. Разрезаем, сгибаем по меткам. И если скотч, то внахлёст делаем. Желательно с 2 сторон, можно с одной. Если ламинатор, то вырезали, кинули в ламинатор, обрезали. Поехали. Так же само вырезаем все остальные. Поехали. Вот такая красота у нас, ребята, с вами получилась. Благодарю вас за просмотр. Наслаждайтесь осенью, прекрасными теплыми днями. Всего вам самого лучшего и мирного неба над головой.